Неділя десята година, а значить час для виходу програми Наше здоров'я. Моє ім'я Андрій Гардашніков. Поговоримо про медичні теми. Сьогодні в програмі: Радіологічне відділення онкодиспансору, специфіка променевої терапії, СНІД, старі стереотипи та нові реалії, остеопати проти грижі. Хто кого? Чи потрібно кодуватись від алкоголю? Відомо, що Україна займає одне з перших місць в Європі за темпами розповсюдження ВІЛ СНІДу. І щодня близько 50 людей дізнається про свій ВІЛ-позитивний статус. Що робити в такому випадку, і чи існує лікування? Про це ми дізнаємось з наступного сюжету. Обласний СНІД центр діє за адресою Комарова-1 і працює він в нашому регіоні не багато немало вже 10 років. Проводимо ми до післятестове після тестова консультування, обстеження всіх бажаючих на ВІЛ-СНІД-інфекцію. Все, що ми робимо, всі обстеження ми проводимо безкоштовно. Минулому році тут було обстежено 300 чоловік, не враховуючи тих, хто просто звертався за консультацією. А якщо людина отримує позитивний, позитивний результат, так тобто то вона дізнається, що в неї позитивний аналіз на ВІЛ. Це вже означає, що в неї є ВІЛ, чи це треба перевіряти далі? Приходить людина, обстежується на віл. У нас в лабораторії в нашій проводяться обстеження імуноферментним аналізатором. Якщо в нас при двійній постановці цих реакцій буде позитивний результат, ми відправляємо сиворотку крові цієї людини на підтвердження в місто Київ, референс-лабораторію. Там проводять до обстеження і вже кінцевий результат ми говоримо людині тоді, коли одержуємо це київське підтвердження, київські результати. Тільки тоді ми оголошуємо людині, що ставимо до відома, що вона дійсно віл має віл статус. Роботимо, тобто, після тестове консультування. У середньому скільки займає часу, поки прийде з Києва ця відповідь? Ну, десь неділі три. Далі віл-інфіковану людину направляють до психолога. Після необхідного курсу адаптації розпочинається власне лікування. Говоримо, що далі робити, як лікуватися, де стати на облік, коли з'явитися для дообстеження. І так ми вирішуємо ці проблеми. Категорію хворих на СНІД ліками забезпечує держава в основному завдяки постачанням від міжнародних благодійних організацій. Раз в місяць людина приходить, отримує ці препарати, ми контролюємо клінічні біохімічні показники крові її здоров'я і видаємо ці препарати. Вона приймає їх вдома, тобто ампулаторно. В разі, якщо хворі з якихось причин не можуть фізично дістатися до СНІД-центру в Кіровограді, їм допомагають члени благодійних організацій, діючих в нашому місті. У нас дуже багато малоімущих сімей, які отримують ці препарати, і не кожна людина зможе приїхати, дістати квитки і приїхати до нас. Ми передаємо це через людей, живущих в через цю благодійну організацію. Препарати для лікувального курсу прийшли в Україну не так давно, але діють достатньо ефективно. Ми лікуємо цими препаратами антиретровірусної терапії починаючи з 2006 року. Але 2005 і 2006, але навіть за цей маленький, невеликий термін часу. Все-таки, ви знаєте, ліки позитивно діють на організм людини. Повністю ВІЛ-СНІД не виліковується, але ж людині продовжується життя, людина живе вілунговофіковані жінки, народжують здорових діточок. Так що я думаю, що це адекватні препарати, які продляють адекватне. Життя людини, звичайно, снід може стати і фатальним діагнозом для вас і ваших близьких, якщо зволікати і не звертатись до професійних медиків занадто тривалий час. Клінічні прояви при віл інфекції сніду можуть у людини з'явитися з, з моменту зараження через 10 років, через 15 років, деяких через 5 років. І людина поки не Ну відчує, що її щось турбує, вона просто-напросто не звертається до лікаря. А коли вже починає звертатися, ви ж самі розумієте, що в деяких випадках це вже занадто пізно. Тож наскільки часто треба обстежуватись? Не бійтеся, звертатися до нас, до СНІД центру. У нас все проводиться анонімно, безкоштовно. Будь ласка, звертайтеся до нас на території шкірвен диспансера, центр СНІДу. Ми працюємо щодня з 8 годин ранку до шістнадцяти годин дня. Субота-неділя нас вихідні дні. Радіологічне відділення Кіровоградського обласного онкодиспансеру розраховано на 60 ліжок. Воно єдине в області щодо надання саме такого типу лікування і має чимало обладнання для проведення променевої терапії. Один із них це апарат контактної АГАТ-ВУ. Тут лічаться в основному онкогінекологічні больне. Також проходять лікування Заболівання полості рта, рака прямої кишки. Апарат повністю комп'ютеризуваний, модернізований, оснащений системою відеонаблюдення. До речі, дехто вважає, що джерелом лікування при такому опроміненні є родон, хоча це суттєва помилка. Значить, це різні форми злучення. Якщо ми будемо говорити про апаратурі, Это уже не радоновые какие-то пушки, это альфа-бета-гамма-излучение, которое происходит при распаде определенных веществ. И вот эти электроны, они бомбардируют, будем так говорить, опухоль, и мы получаем тогда результат. В том, что есть много достаточное количество аппаратуры различной, которая по-разному действует. Та аппаратура, которая у нас, мы, к сожалению, не можем похвастаться, что она новая. Да? Она 85 -го года, где-то 90-й год, 90 год выпуска. То есть за это время, конечно же, медицина далеко шагнула вперед. Вот если у нас лучи распространяются вот таким образом, то в современных аппаратах они сходятся, вот как мы в детстве, если вы помните, все зажигали бумажечку от солнца, да? вот так же и эти электроны, они на своем пути ничего, ничего сами не разрушают. Но и только в той точке, где необходимо, они сходятся. То есть в той точке, если мы говорим об онкологии, то, естественно, это опухолевые клетки. И там начинают свою работу. Это новые технологии которым ну, не так мало лет, 5-10 лет они уже в мире существуют, в Украине их единичная аппаратура. Пока технологии, какие есть в наявности, работают таким чином. Пациент с заболеванием шейки матки. Лечение проводится под полным видео-аудиоконтролем, автоматическая подача источников. Источники, которые находятся в хранилище, они поступают по... После нажатия программы облучения и э, этот метод, брахитерапия когда источник непосредственно заходит в полость, которую нам надо облучить, в полость шейки матки, в полость э, прямой кишки. Продолжим обстежение секторов радиологичного отделения. В радиологическом отделении три дистанционных аппарата, один «Рокус» и два «Агата-Р». Аппараты работают в статическом ротационном режиме, лечатся больные практически всех локализаций, больные поступают после компьютерного планирования, после расчета совместно врача и инженера-радиолога и проводится лечение не только стационарных наших больных, но и амбулаторных больных. В середньому за рік у радіологічному відділенні проходить лікування півтори сотні хворих, як підготовчий етап перед операцією, чи самостійним курсом, або ж в комбінованому їх варіанті. За рік ми пролічили 124 жінки. із них. 13 человек получили предоперационную лучевую терапию и благодаря этому лечению их смогли прооперировать. Керівництво онкодиспансеру досить напружено працює над тим, щоб прискорити можливість придбання більш сучасного радіологічного обладнання для онкохворих нашого і не лише нашого регіону. Сейчас идет у нас активные переговоры с фондом Ахметова, чтобы у нас здесь на базе Кировоградского областного диспансера сделать некий центр радиологической вот такой медицины. Центр, который будет принимать пациентов не только жителей Кировоградщины, но еще соседних наших областей Черкас. Полтавы, Одессы, Днепропетровска. То есть здесь у нас есть уже хорошая база в диспансере, у нас есть подготовленное помещение, и фонд Ахметова заинтересовался нами как вот таким центральным регионом, поистине центральным, чтобы здесь расположить вот такой центр радиологической аппаратуры. Как раз и речь идет о линейном ускорителе, который сможет, не повреждая соседние ткани, лечить только опухоль. Аппаратура очень дорогая, очень точная, очень сложная в использовании. Но, знаете, мы уже привыкли к сложной аппаратуре. Я не думаю, что у нас будут какие-то сложности по обучению нашего персонала. Уже сейчас, несмотря на то, что это движение у нас только в умах и немножко задекларировано договоренностями устными, мы уже занимаемся обучением нашего персонала по этому направлению. Потому что если только такая аппаратура появится, в фондах Метова он работает очень быстро. То есть такой проект, если начинается, то год-полтора, и он уже имеет свое завершение. Это не только линейные ускорители, это большое количество компьютерных томографов, большое количество программного обеспечения, ультразвуковой аппаратуры, которая вот все вместе это и дает результат для пациента. Київський лікар-педіатр і остеопат з солідним стажем Олександр Малий вже брав участь у нашій програмі. Продовжуємо знайомити вас з цікавими фрагментами його ексклюзивного інтерв'ю на тему Рух. Це життя. Що відбувається при движенні? Ну, в частності, проблема, яка у всіх актуальна, це міжпозвонкові грижі. Нужно зрозуміти, що деструкція диска межпозвонкового ее причины опять гиподинамия это позвоночник не получает достаточного движения еще наши предки сто лет назад они намного больше двигались Да, 100 лет назад 30 лет назад это была совершенно другая культура движения и организм должен двигаться что происходит при обездвижении Межпозвонковый диск, он не имеет кровоснабжения. Он получает питание диффузно за счет того, как двигаются и какое кровоснабжение у окружающих его мышц. А это в основном мелкие тонические мышцы, которые поддерживают тонус позвоночного столба. Если движения нету, этот диск, ну я говорю простым языком понятным, он высыхает. Затем возникают, ну грубо будем говорить, я модельно говорю, потому что любой э, вертебролог, он скажет, что а вот так, вот так, можно диссертацию по этому поводу писать, возникают вот как микротрещинки. Вот он уже скомпрометирован, он как высохшее дерево да, или долго не поливающееся дерево. Если дать движение, это все равно, что полить это дерево, и оно оживет. Если не поливать, деструкция этого диска, затем трещина и достаточно какой-то незначительной нагрузки, спазм около позвоночных мышц и протрузия сначала диска, а затем грыжа межпозвонкового диска. И когда меня раньше спрашивали, а лечите ли вы грыжи? Я отвечал, как по классике нас учили. Нет, грыжа не лечится. Грыжа только оперативно. Сейчас я могу сказать, грыжа лечится. И это открытие моих пациентов, которых я очень люблю и очень уважаю, которые сделали этот результат упражнениями, даже без посторонней помощи. Потому что, к примеру, одна консультация человеку показывается правильное выполнение этого упражнения, а речь идет об упражнении вращения позвоночника. Компьютерная томография показывает грыжа 11 мм. Компьютерная томография сделана в Японии. Человек работает в Японии, получив задание, улетает туда. Боли в спине сильнейшие. Приходится, буквально, я рассказываю конкретный случай, в буквальном смысле эта девушка работала моделью с грыжей. Она ложилась в проходе самолета, чтобы уменьшить боль в спине. И вот там, это настойчивость ее, она каждый день по часу делала вращение позвоночником. Через год повторная компьютерная томография показывает, грыжи нету ну, японскому обследованию можно доверять. Вот. И вот она радостно привозит мне два снимка и говорит, доктор, а вот грыжу-то я вылечила. И человек, добившись такого результата, он, он верит в себя. Нужно понимать, что когда человек перекладывает всю ответственность за лечение на своего доктора, Согласитесь, что это не совсем правильно. Каждый человек в первую очередь сам себе доктор. и он несет ответственность за свое здоровье. он довел свой организм до этого состояния. Просто так ничего не бывает. И задача доктора вместе найти решение, иногда назначишь не нужны дорогие лекарства, а нужны нужна какая-то вот простая травка ну к примеру скажу там обращаются ко мне вот гайморит вот какие-то лекарства потому что есть в самом деле очень дорогие эффективные лекарства Но гайморит банально ты берешь корень петрушки делаешь ингаляцию корнем петрушки, и все ты забываешь про гайморит про фронтит про головные боли связанные с там, холодными фронтитами гайморитами Просто, дешево, ты лечишь себя сам. На электронную почту нашей программы надешло питание, что и причиной виникнення корости как дерматичного захворивания. Відповідаємо. Раньше считали, что это заболевание только у людей, которые не соблюдают правил личной гиены, то есть в тех семьях, где присутствует антисанитария, но в последнее время приходит очень много людей, довольно-таки опрятных, и у которых может быть это заболевание. И проявляется уже оно не так, как мы считали, что вот классическая чесотка, высыпание – это межпальцевые промежутки кистей, область лучезапястных суставов, бедра, ягодицы, боковые поверхности живота. У женщин в области молочных желез, у мужчин на половых органах. Вот. А сейчас даже приходят больные, у которых высыпание ну, буквально пару узелков где-то в области поясницы. То есть люди чистоплотные, люди часто моются. Вот. Но если неправильно обработал где-то вещи, которые носил то это заболевание может протекать длительно, даже до полгода. Вот. Поэтому тут правильно при чесотке обработать все вещи. То есть мы обычно назначаем лечение больным и рекомендуем в процессе лечения провести обработку постельных принадлежностей, белья и всех вещей, все перестирать, выварить. Гарячим утюгом перегладить ті речі, які не можуть пройти таку теплову обробку, значить вивісити, якщо це літня пора року на солнечка, зимою на мороз винести, клещ, чесоточний клещ погибає під дістанням високої і низької температури. Проблеми алкоголізму старі, як світ. Що тільки наробили, аби їх подолати? Навіть сумнозвісний сухий закон не зміг впоратися з алкоголізмом. Ми не станемо пояснювати вам, що зловживати алкоголем погано. Про це вам і так відомо. Ви дізнаєтесь, куди треба звертатися, якщо для вас або ваших близьких. Алкоголізм став значною проблемою. Вибір є завжди, і кожен з нас передусім несе відповідальність за свій образ життя і своє власне здоров'я. Звучить банально, але це істина вічна як світ, і де з нею, напевне, не сперечаються, то це в обласному наркодиспансері. Пацієнти тут специфічні і потребують особливого підходу. В області зареєстровано біля 20 тисяч осіб з розвитками психіки і поведінки внаслідок вживання Психоактивних речовин. Е, ну, власне, за останні роки це число якби стабілізувалося, як кажуть. Але знову-таки кожного року люди хворіють, виникають алкогольні психози, виникають нові захворювання на хронічний алкоголізм. П'ятидесятирічний пацієнт стаціонару Сергій потрапляє сюди не вперше. По чуть-чуть, по чуть-чуть, увлікався, увлікався, Жінка померла. І воно все пішло, пошло і поїхало большой більшої большої срив. Mm -hmm. Допивсь рото, що чути тут привезла мене скоро, тому що вже началось біле гаряче. І що найстрашніше, алкоголізм як хвороба молодшає рік від року. Родственники бачать, що є деякі проблеми, коли їх. член семьи пьет, скажем так, больше, чем, как говорят у нас, как все. Я пью, как все. Но ну, нет такого понятия, как все, несмотря на наш менталитет. Вот, когда уже он пьет во время рабочих дней, когда он на работу и на работе находится пьяный, когда утрачен количественный контроль, то есть уже если раньше вы пошли в гости, сто 200 выпил, вроде бы как бы нормально, а тут понесло человека, и он уже чувствует, что он не может остановиться. Когда вы видите на следующее утро, что ему плохо, и для того, чтобы он облегчился в свое состояние, ему необходимо употребить спиртной напиток, то, конечно, это уже проблема. Но, как правило, наши пациенты, не сразу понимают, что у них есть какие-то проблемы. Они говорят, вот я сам, я самостоятельно, а что тут такого, я как пью, как все. И пока уже не привозят состояние белой горячки, так называемого, по-народному, то есть состояние алкогольного психоза, то, как правило, они этого не понимают. Ликуватись в областном наркодиспансере можно и амбулаторно, и стационарно. Если человек абсолютно втрачает контроль над собой, ее ликуют промусово. Какие первые признаки для человека, чтобы он понял, что проблема есть и что нужно к вам обращаться. Как правило, пациенты понимают это тогда, когда они уже не могут самостоятельно выйти из запоя. То есть он утром проснулся, ему плохо, ему плохо и в физическом состоянии, и в психическом, депрессии, бессонницы, тремор, тошнота, рвота, и он понимает, что он самостоятельно из этого состояния не может выйти. Потому что для того, чтобы хотя бы временно улучшить ему состояние, он должен опять выпить. То есть таким образом похмелье переходит в очередной запой. Как правило, только в таких случаях люди понимают, что уже пора с этим завязать. И то они не всегда считают, что это алкоголизм, они так говорят, я плохо выхожу из запоя, там, или я перепишу. Вот родственники, конечно, могут заметить раньше. Это, опять же, это безудержное употребление спиртного, когда и до литра, и до двух в сутки могут доходить. Менталитет славян по отношению до алкоголю и справді особливий, И это зовсім не полегшує борьбу с этой болезнью. У нас, к сожалению, люди думают, что алкоголик это тот, который валяется под забором. Не так, потому что не обязательно он должен валяться, но тем не менее начинаются уже проблемы и в семье, и на работе, и со здоровьем. Бывают даже такие моменты, когда впервые об этом начинают только задумываться, когда уже горячка началась. Наш знакомый Сергей с жахом вспоминает симптомы этой самой белой горячки. Большие, большие. Провали в голові і починаєш бігати, блукати, шукати, хто я зна що за тобою, там ганяються, присліду тебе. В медичному сенсі хронічний алкоголізм може давати різну клінічну картину. Серйозність проблеми – це, що розвивається розвивається головного мозку. и человек может умереть, потому что это очень тяжелое состояние. Возможно, он выйдет частично, скажем, из этого состояния, развиваются различные проблемы со стороны центральной нервной системы, ну, так называемой энцефалопатии, то есть человек, ну, Проблемы у него с мышлением, с памятью, он не может себя в полном объеме обслуживать. В том числе это тяжелые могут быть последствия со стороны периферической нервной системы. То есть это вот характерные походки у наших злоупотребляющих алкоголем пациентов. Да, шаркающие такие походки, плохо ходят с палочками. То есть нарушается вот чувствительность в конечностях. Ну, тяжелейшие гепатиты, различные циррозы. То есть очень много тяжелых состояний. Ще одна надзвичайно важлива тема алкогольні сурогати. Від них якраз можуть постраждати не лише хронічні алкоголіки, але й звичайні люди, що вживають трохи коньяку або горілки у святкових компаніях. Очень много травлінні сурогатами алкоголю. Как правило, ну, даже со слов наших пациентов, я лично не хожу, не спрашиваю, что добавляют и дихлофоз, и диминдрол, и все что угодно. То есть, как бы, по сути, человек выпил алкоголя немного, но за счет того, что вот различные там, химические вещества туда добавлены, это очень тяжелая картина опьянения. Ну, и Иногда даже не понимаешь, за счет чего это ему настолько плохо. Вот даже вот, когда вот продавали на углу самогонку вот, упал, все, зрачки расширены, давление упало, потому что я ж, ну, привозили и на вытрезитель сюда, то это очень тяжелое состояние. И метиловый спирт, знаете, что это и слепота, и смерть, и различные самые состояния. Звичайно, мы поцикавились, насколько эффективным вважают лекари-наркологи такой популярный метод лечения, что, правда, неофициального, как кодування от алкоголя. Прежде всего, чтобы обратиться к кому-то, там, по газете вы нашли объявление, или из слов каких-то там ваших знакомых, что это какой-то там кодировщик, там, экстрасенс помогает, пожалуйста, обращайтесь все-таки к специалисту. То есть это нормально, это заболевание. Если раньше говорили, что алкоголизм, наркомания – это вредная привычка, то сейчас уже мы уже решаем так, мы уже думаем так, что это заболевание. Поэтому есть врачи, которые это заболевание лечат, как любая другая больница, которая занимается непосредственно какими-то другими состояниями. Поэтому, пожалуйста, приходите на прием, приходите в диспансерное отделение, обращайтесь к врачам, к врачам стационара, как вам удобно. Потому что прежде всего разобраться в вашей проблеме, есть ли эта проблема, насколько она глубоко уже зашла, для этого нужен специалист, непосредственно специалист-нарколог. Нагадаю, что наша электронная почтовая скринька чекает на ваши запитання. И помните, здоровье – это найцінніший капитал. В наступных программах дивіться. «Хосписы. Чи проживутся в Кировограде идеи паллиативной медицины? Поради дерматовенеролога. Весна – як період особливої небезпеки. Сімейна медицина. Що означає це поняття сьогодні?